Сегодня поговорим о трендах 2024 года, но не обо всех, а только о тех, о которых мало говорят. Ну и в конце попробуем составить несколько образов. Привет, я Маша, это канал о моей одежде, обо мне и моем творчестве. Да, знаю, пару недель не было выхода видео, но на то были веские обстоятельства. Те, кто подписан на мой телеграм-канал, уже в курсе этого. Ну, к теме. На момент записи уже лето настало. И, конечно, я не буду тут рассказывать о трендах 2024 года на жидкий металл, на многослойность, на некую феминность и женственность, где используются юбки-баллоны, тематики тенниса и бадминтона. Это уже достаточно заезжено, на мой взгляд, и все об этом говорили. К этому вернемся уже больше, когда будем составлять образы. А я хочу поговорить о более нюансных и нишевых вариантах мини-трендов, трендов, мини-трендов, которые можно применить в свои образы, которые будут свежо и интересно смотреться в них. Первый тренд, который я заметила, это цветы. Они могут быть в виде принтов, в виде объемных каких-то конструкций, даже платье выполнено в образе цветка. То есть это тренд, который идет на весну-лето 2024 года, который можно достаточно хорошо вписать в свои образы. Но цветы надо выбирать средние и крупные. То есть это не тренд про мелкий какой-то цветочек. То есть это надо учитывать. Следующий тренд, который я заметила, это тренд на белые платья. Это типа платья невесты. То есть легкие струящиеся платья, в основном из каких-то прозрачных, полупрозрачных материалов, даже там, где есть оборки, рюши, вот что-то в этом роде. Такой третий по счету тренд. Это тренд, он как бы микротренд, на мой взгляд, это тренд на открытые плечи. То есть это платье, топы с открытыми плечами. Ну, как бы я много где видела в коллекции о весна-лето 2024 года. Это Луи Виттон, Баленсиаги, кажется, что-то такое точно было. Но это как бы я считаю, что это больше микротренд, чем такой тренд, но его очень хорошо использовать в летних образах. Конечно, таким трендом, который некоторые обходят стороной, является тренд на некий бельевой стиль. То есть это как бы и шорты, трусы к этому относятся, и топы, похожие на бюстгальтеры, и, конечно, большое количество кружева, даже каких-то атласных материалов, прозрачных материалов. Все это как бы вкупе дает нам некий бельевой стиль. Он проигрывается в большом количестве коллекций 2024 года, он достаточно актуален. Ну, я скажу так, он к нам немножко перетекает из 23 года все-таки на вот 24, но все равно это как бы тоже тренд летний у нас считается, его тоже вполне можно обыграть в образах. Следующий тренд, который очень явно прослеживается, но не каждому подойдет это тренд на прозрачность. Это прозрачные платья, юбки, блузы. Конечно, это не по ту прозрачность, например, на купальник одели мы тунику прозрачную после выхода из моря. Нет, это немножко другое. То есть тут должна прозрачность участвовать в повседневных образах, например, городских. То есть во многих коллекциях также проигрывается эта история, то есть это тренд кто-то берет на вооружение, кто-то нет, потому что тренд такой своеобразный немножечко. Следующий тренд, по моим представлениям, вытек из тренда на теннис и бадминтон, это тренд на поло. То есть во многих коллекциях какие-то платья с полуворотником, вот эти, ну, непосредственно само изделие пола, когда вот с коротким, типа футболка с полуворотником, но это поло. То есть очень много есть вариаций с этим, очень много где проигрывается вот этот полуворотник, тоже достаточно актуальная, например, для мужчин, ну, как бы и для женщин. Тоже еще микротрендом, на мой взгляд, является градиент. То есть это градиент в платье, в блузках, то есть его периодически в коллекции 2024 года можно проследить, но условно в единичных каких-то вот экземплярах.
но все-таки градиент является трендом весна-лето 2024 года. Хоть это и микротренд, он хорошо вписывается в базовый гардероб, например, какая-то спортивная форма с градиентом очень интересная, например. Но обычно летом предпочитают многие спортивный стиль, и я вот в эту тематику немножко ухожу. Также, например, платье с переходом, какой-нибудь простой покрой платья, но с переходом вообще очень классно будет смотреться. То есть и много таких неких нюансовых историй. Это, конечно же, не гипер какие-то сложные вещи, потому что с градиентом не каждый сможет работать дизайнер. То есть это достаточно лаконичные, аккуратные вещи, где градиент как бы подукрашивает саму конструкцию изделия. Также одним из трендов, которые я заметила, были люресы. Для меня, как для любителя кожи, замши, джинсы, это неотъемлемая часть непосредственно одежды из этих материалов. Но в коллекциях весна-лето 2024 года это уже люресы среднего и большого размера, которые как бы уже больше похожи на какие-то декоративные элементы, если честно. Это, конечно, интересно будет смотреться в летних образах. Следующий тренд – это тренд на драпировки. Это могут быть топы, платья, юбки. То есть это такая драпировка, так скажем, похожа на наколку на манекене, если визуально так смотреть. Следующий тренд, который я заметила, это тренд на некую ручную плетеную какую-то историю. Это, так скажем, вот нюансовая вот эта вот история, потому что везде все дизайнеры делали в показах весна-лето 2024 года из разных это материалов, но по сути это некая плетенка из таких тоненьких условно веревочек, тесемочек. То есть это плетеная история. Ее как бы тоже можно использовать, если хотите разнообразить свои образы летние. Ну, давайте начнем составлять образы. Их будет несколько. Ну, например, первый образ, который я бы предложила, он достаточно стандартный, который много уже попробовала на себе. Но все-таки я хочу его, скажем, немножко доработать. Это образ такой женственный, феминный, где у нас идут балетки, где идут юбка-баллонка, вот эта баллонка, пышная юбка. Ее можно короткую и средней длины, если до лета, но не длинную, но очень жарко будет. Например, сюда можно тоже гольфы, либо, скажем, колготки, гольфы, носки плотные, либо какие-то кружевная история. То есть мы там, например, к балет-кор уходим, либо более такой женственный какой-нибудь вайбу. Ну, сюда еще какая-то майка-алкоголичка, белая стандартная майка. И сверху бы я предложила какой-нибудь топ прозрачный. То есть, например, топы из сетки какой-нибудь. То есть это вот история, типа, и надеть вот это поверх. То есть какая-то прозрачная вот этот топ, на эту майку вот что-то прозрачное. Такая, чтобы акцентировать на легкости какой-то. Ну и, конечно, акцентами какие-нибудь, может быть, какая-нибудь история с бантиками, потому что это тоже такой тренд, который уже затухает. И к середине лета, скорее всего, уже его не будет. Но все-таки это такая балет-кор эстетик, нежная, вот такое. Сюда можно, например, за место майки и вот этого прозрачного топа чаще всего многие используют какие-то бельевые корсеты. То есть это вообще какая-то стандартная история, замученная с очень сильно многими. Но это смотрится красиво достаточно. Я бы сама хотела такое на себя примерить, но мне не нравится вот эта юбка-баллон. Вот эта. То есть она очень... У меня низкий рост, и, например, на низкий рост такие юбки не очень хорошо смотрятся. Они увеличивают бедра относительно роста. То есть это история больше, мне кажется, для высоких, особенно средней длины юбки. Еще есть какая-то экстра-мини, например, на мой рост, было бы еще хорошо смотрелось. Но как бы это такая опасненькая юбка, на мой взгляд. Следующий тип образа, второй, это более дерзкий образ. То есть в основе мы возьмем тренд на люрсы, тренд на жидкий металл, на металлические всякие элементы, тренд на прозрачность и тренд на многослойность. То есть мы, например, берем какие-нибудь, не знаю, джинсы затертые, например, черные, вверх у нас какой-нибудь прозрачный,
какой-нибудь металлический, все это с металлическими какими-то люверсами, вставками вот такими. Вверх может быть даже жидкий металл, какой-нибудь топ или вообще топ прозрачный с металлическим эффектом, много всяких вариаций. Можно даже какие-то украшения там с люверсами. И все это, конечно, с большим обилием просто различного рода украшений металлических. То есть вот тут, так как у нас многослойность, то это, например, майка на майку, какой-то прозрачный топ, а сверху вот так вот несколько видов украшений вот так вот свисали, чтобы. И, например, какие-нибудь, ну, как бы просто в ушах какие-нибудь маленькие условно серьги небольшие, нюансами, так скажем, ну, тоже под металл. А тут, чтобы вот так многослойность, много-много всего было. Ну, тоже не надо вот сильно перебарщивать. Ну, это вот такой вот образ. Мне вот самой вот он очень нравится. Я вот несколько дней назад на работу так пошла примерно. То есть у меня была майка на прозрачный топ. То есть джинсы, еще такая прозрачного характера, такая повязка на талию, то есть у нас с завязками. И то есть несколько каскадов украшений было очень удобно, очень интересно смотрится в повседневной жизни. Ну и следующий образ – это образ в спортивном стиле, так скажем, с трендом на теннис и бадминтон. Это может быть, например, платье, шорты с футболкой, шорты с пола, юбка с пола. То есть это различные вариации вот этой спортивной эстетики. Это, конечно, там кеды, кроссовки какие-то с белыми носками. Это могут быть очки. Даже может быть в город такая кепка а-ля под теннис, я не помню, как она называется, теннисная кепка, или вот повязку можно использовать. Это различные вариации обыгрывания теннисной тематики, то есть это на самом деле в повседневной жизни мало кто это использует, но это очень удобно. У меня есть юбка такого а-ля спортивного теннисного формата, с натяжечкой, и я ее одевала вместе с поло. Очень удобно, комфортно летом ходить, потому что эти вещи в основном, они же хэбэшные, то есть это какая-то история, которая дышит, в ней комфортно, это самое то на лето. На этом все, спасибо, что были со мной. Буду рада любому отклику на этом видео. Если у вас есть иное мнение по этой теме, пожалуйста, можете написать его в комментариях.